Настало лето, и люди летят на море. На черное, красное, мертвое и Средиземное море. Там они будут нырять и купаться, пить и, конечно, совокупляться. А я никуда не лечу, в офисе я торчу. А у меня тут тоже есть море, море работы, море работы. Все это лето я отдыхаю у моря работы. А я с разбега прыгаю в море работы, в море работы. И каждое утро встречаю рассвет у моря работы. Я вытираю капельки пота, жаркое лето у моря работы. Все это лето я отдыхаю у моря работы. Настала зима, и люди пакуют лыжи. Пакуют сноуборды и теплые вещи пакуют. В них они будут по склонам кататься, пить и, конечно, совокупляться. А я ничего не пакую, в офисе я кукую. А у меня тут тоже есть горы, горы работы, горы работы. Я покоряю высокие горы, горы работы, горы работы. А за горами новые горы, горы работы, горы работы. И выше гор могут быть только горы новой работы. Вот и настал у меня долгожданный отпуск. Мой долгожданный и очень маленький отпуск. Но я не буду нырять и кататься, пить, и тем более совокупляться. Задача важнее есть. На даче ждет меня тесть. Там у нас с тестем бескрайнее море. Море работы, море работы. Надо нам к бане пристроить предбанник и выкопать яму для туалета. И утеплить окна, двери и крыши, и протянуть провода из поселка. Так хочется сдохнуть, но как же я сдохну, ведь ждет меня море. Море работы. Вот проведу я недельку-другую у моря работы, у моря работы. А после рвану дней на 10-12 в горы работы, в горы работы. И с новыми силами сразу оттуда вернусь на работу, к себе на работу. Ведь на работе меня ждет работа. Я должен работать, мне надо работать. Иначе накопятся горы работы, иначе накопится море работы. Работа работай, но время от времени надо работать. Работа работай, но время от времени надо работать. Спасибо.